Так, если я не ошибаюсь, я пришел в правильный дом. Набираю номер квартиры. Вилочка, прости, пожалуйста, если я расскажу твоих родителей. Это все ради бутерброда, которого ты хотела. Алло, добрый вечер. Видите, что поздно. А можно, пожалуйста, Виолетту позвать? Извините, пожалуйста, еще раз. <связывается> Прости, Вилка, Ээээ. походу, у вот тебя потом будет. Алло, да. Алло, Виолетта? Да. Да, добрый вечер. Это администратор сайта э, этого, короче, ресторана Макдональдс. Печенько. Да. На полном, да, тут говорят, вы, короче, бутерброд хотели. Да ладно. Ну, да, стал бы я тебе, короче, врать. Я сейчас открою, поднимайся на 15. На 15? Да. Давай, выходи. Прости, пожалуйста, я надеюсь Я надеюсь, что родители не сильно накричат На 15 Мы на самом деле думали с Валиком, короче, приехать Но Валик просто сморозился Блин, как тут дверь закрыть? Ага, Но Валик съехал на то, что он не выводил собаку Ему типа час ехать. Не, ну, такое, короче Ну, увидимся через буквально через 7 этажей. Здорово, Вэлл. Я печенька. Круто, что ты не спишь. Да? А, понятно. А ты была у Вообще. Короче, это... А у него какой там звонок? Такой типа евро, да? Деревянная у него дверь или какая? Я понял. Блин, ладно, короче. А, хотя нет, сейчас надо посмотреть квартиру. Да, нет, я помню. Короче, на 15 этаже, да? О, Вел идет, вилка идет, прости. Вэлл. Да. Сейчас, секунду. Меня Вел, вилка просто убьет. Только сначала убьют ее, Ты сам? Да, я сам. Я светил Я потом это выложу, короче. Ты сам слышал? Это Белл, это Вилка. В смысле Белл, да. Алло. <реклама> Привет, Белл. <Well. реклама> <реклама> это шутка? Ко мне Печенька домой пришел в половину двенадцатого вечера ночи. Принес Макдональдс. Привет. Да, привет, Печенька. <с -м -м> Такие. И это только потому, что я написала в скайпе, что я хочу пилил фиш. А Печенька даже не знал, что это из Макдональдса штука. <с> -м -м> да, Вэл well, в восторге. А еще он меня сейчас снимает на камеру. Привет, Вэл. Well. И это не прикольно. Да, Черт. Да, вот так вот. Ну, в принципе, да. Я тоже. Да, очень прикольное обстоятельство. Я тебя тоже люблю. Давай, пока. Печенька, ты сумасшедший. Давай, короче, crazy, crazy. Yeah. So much. Да, вот так вот мы торжественно передаем от трубы мобильского чата вам подтверждение. Филеофиш. Обнимашки. А знаешь, самое классное, короче, было